Здравствуйте всем. Борюсь, в общем, со скрипами полов. Что только уже не делал. Самое пока эффективное, что мне помогает, это вот рамный анкерболт. Сверлю в полах деревянных перекрытиях самих отверстия, с небольшим промежутком. Сверлю сверлом по дереву отверстие. Дальше перфоратором буром 10 миллиметров, вот длинный, сколько он тут, 20 сантиметров, пробуриваю бетонную плиту, часть так, чтобы анкерболт туда зашел. Все, забиваю анкерболт, дальше его притягиваешь, желательно, чтобы кто-нибудь рядом потяжелее встал, и притянуть посильнее, чтобы полы не играли. И все, в принципе. Результатом я доволен. Если так попробуйте себя сделать, можете в комментариях написать. Почитаем, помогло ли вам.